Всех приветствую на своем канале. Время у нас 7 утра, и мы отправляемся в Бякские каменоломни, одни из крупнейших в Европе. За моей спиной вход в Гурьевские каменоломни по названию одноименной деревни. Протяженность их более 100 километров. Добывали здесь известняк. Первые упоминания об этой системе были еще при Иване Грозном, то есть 400 лет тому назад. Добывали известняк для того, чтобы построить Тульский Кремль, Московский Кремль, ну и подобные строения. Что, первый пошел? Второй тоже пошел. Все, исчез. Исчез из виду. Ну что, вот он вход. Зашли в каменоломню. Здесь вот такой интересный лаз. Посмотрим, пролезем ли мы туда. Вот. Дэн, передай привет. Нам туда не надо. По-любому мы туда не полезем. Привет, привет. Такая вот подпорочка. Да, конечно, выглядит это не очень надежно. Ну и там дальше пошли аналогичные подпоры. Так, ну что, вот он и журнал. Чтобы вы понимали, здесь в полный рост стать никак. Так. Сейчас будем записываться в журнал и продвигаться дальше. Вот так вот выглядит журнал для записи спустившихся. Здесь мы записались. 2.02.20. Дэн Сталк и Илья Полосатый Мух. Нарисовали значок чайника, так как мы в первый раз. Что заметил, по сравнению с теми же силикатами, например, здесь нет карты. В силикатах при входе множество карт, которые вы можете взять в случае, если у вас нет с собой. Ну ничего, мы оставим свою карту. Может, кому-нибудь пригодится. Так как здесь нереально встать в полный рост, а карту надо изучить. Она у нас совсем небольшая. Сейчас ее еще надо перевернуть. Находимся мы вот здесь. Это был вход, вот здесь журнал. Планируем дойти. Первая точка у нас ГУК. Ну а так постараемся исследовать вот эту часть системы. Так, ну сразу после журнала нас ждет такой небольшой перекресток с вот такой вот крепью или поддержкой. Ну, судя по карте, нам надо двигаться левее. Здесь полный рост, пока нет возможности встать. Ага. Ну что, мы дошли до первого места, это грот чайников. Здесь надо пройти обряд. Выглядит он следующим образом. Чайником надо постучать по голове 3 раза. И поцеловать. Ну, так как чайник не очень чистый, целовать я его не буду. Теперь я эксперт, и можно смело идти. В самом начале немножко заплутали. Потом вышли на первоначальный маршрут и нашли второй журнал. Вот. Так как вход через 2 грота, ну, получается разделение, развилка после входа. Поэтому второй журнал. Сейчас посмотрим. Здесь кто-то вписывался. Здесь я 8 декабря вижу. 20:00 2 человека, 20:41 вышли, что-то совсем мало. На 1-2 часа, а пробыли полчаса, меньше даже. Да, может они на другой день вышли? Что-то не написали. Ну, 25-го, нет, тут давно никого не было. Все идут в грот, кто?
Здесь 211. Отлично. Идем прямо И какая-то 117. Ну и куда же без рекламы? Глобус Тур, туристическое агентство. Прямиком Бякинские каменоломни вас отправят. Вот здесь вот народ приносит всякие интересные вещи. Клавиатура. Ну, немножечко совсем в пыли. Ну ничего, еще поработает. И вот такой вот робот. Мне кажется, родом из СССР. Команда Киберпанк. Команда Киберик. Фона, диски, ботинок. Так, дошли мы до грота Гук. Карловский Сергей. Ну, как я слышал, что здесь он не умер, а умер он по другой причине. Были проблемы с сердцем. Вот, но очень большой вклад он внес в эту систему, провел здесь очень много времени. То есть карта, основная карта, практически его руками была нарисована. Вот, поэтому ребята решили увековечить его память здесь. Ну, это судя из статей из интернета. Так, сейчас я тут чуть полазю, пока исследую. Нет, тут в принципе вроде нам направо, по идее. Видишь, какая дорожка? Здесь кто-то вещи свои оставлял. Пахнет соляркой. Судя по всему, народ поджигает факелы и с ними идет, у кого нет света. Ну, в целях безопасности я бы не рекомендовал это делать. Все-таки система закрытая, вентиляции как таковой нет. И задохнуться не составит труда. Так, это пиздец стрёмно. Такси какое-то, блядь. А вот 163. 1163. Не, это такси. Это этот парень таксист. А, вызывать, чтобы? Да. Ну, он тоже типа Бомбит? исследователь. Нет. Он исследователь. А, Кличка у него такая, такси. Так, Следующая точка. 1173. Это не 1000, это просто подчеркнуто. А, все. 173 бегемот. Вот он. Леший вижу. Бегемот, вот он. Вот он. Видите, за моей спиной отслаивается порода. Посещение каменоломен далеко не безопасное развлечение. Вот, и без соответствующей подготовки я бы не рекомендовал вам сюда идти. 174, ну, не написано. Гриф от гитары. Дальше. Так, это выглядит. Сделаны колонны, свод удерживает, на всякий случай. О, врач-терапевт. Кто последний? Талон взял? Электронная очередь. Очередь электронно по QR-коду. Там что-то еще тоже так натоптано. 209. Тихо, 210. тихо, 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 тихо. 209, 210. Грот за 2009, что-то такое сейчас. 213 есть. Здесь развилка.
по карте Шкуродер мы прошли, нет? Ну, значит, все хорошо. Здесь вот по сторонам так называемые забутовки. Тот камень, который не подходит для строительства, был просто сложен по сторонам, чтобы не делать лишнюю работу и не возить его из каменоломен. Вот известняк, который добывали в этой системе. Ну и здесь характерно видно, как происходил процесс отбивания. То есть пробивались отверстия, в них забивались клинья, и потом этот кусок отламывали и увозили на поверхность. Известняк очень хорошего качества. Видно, что нет никаких вкраплений. Он чистый. 235. Ну вот исчезла дрожь в руках. И это правда. Чем дальше шагаешь вперед, тем больше уверенности в том, что ты в этой системе не в первый раз. Хотя это и не так. Вот туда. Так, что там у нас? Какой ориентир? Натоптанная дорога. А это Грот Глюк, и он вас встречает своей улыбкой. И тут мы встретили группу людей, которые эту ночь провели в этой системе. Первый раз? Да. А как вы назад пойдете? По карте. Так же, когда сюда дошли. Первый раз здесь, и так-то бывали. От выхода сколько минут идти до выхода? Ну мы шли 2 часа, но мы снимаем видео, поэтому... Мы с остановкой. Ну а так час, Ну тут наверное. минут 15 нам осталось. Ну Хотя да, если так. быстро ломиться туда, можно набежать. Быстро. 2 часа, но если рысью, то 15 минут. Да? Не, ну 2 часа они снимают, и Ну по да. карте, пока сориентируешься. А Да-да-да. где потом это посмотреть тяжело. ваше видео? YouTube YouTube, на ютубе Дэн Сталк канал. и полосатый Когда мох. МЧСовцы спасать будут? Как Да. в новостях, да? В новостях. Как канал Дэнс. Дэн Сталк. Дэн Сталк. Сталкер. А Дэн, Денис Сталкер? Да. Дэн Сталк. Я надеюсь, никакой из этих камней не сорвется вниз. Вон здесь водокап, но сейчас все сухо. Водички нам не попить. Плутали. Сейчас уже идем без карты. И нашли вот такое местечко. Если видно, вам вода потихонечку капает с крыши. Нашли музей местного творчества. Ребята приходят здесь из глины, делают поделки. Одна из достопримечательностей этого места — Кашира, Красногорск. Здесь вот некоторые даже разукрашены. Здесь их просто море. У ребят было много свободного времени. Некоторые уже, видимо, очень старые. И уже форма непонятно на что похожа. Это вот покрашено еще из баллончика, очень красиво. Все стены, потолок. В общем, ребята, кто что может, тот то и делал. А нам надо попасть вон туда. Там продолжение музея. Должно быть тоже очень интересно.
фигуры. Женщины, корабли, ложки, поварешки. У кого-то было масса свободного времени. Спокойной ночи, алкаши. Дальше мы начали перемещаться без карты, так как это место на нем не отмечено. Бросили рюкзаки и решили исследовать просто все доступные места. И в итоге наткнулись на логово маньяка. Ну, мне кажется, в нормальном уме человек такое не сделает. Явно какие-то есть странные наклонности. Вон Илья вылазит. Как себе пешком заходишь домой? Как стоячий. Почти в полный рост. Но Главное, никакие фигурки не испортить. не нагибаясь. Ну-ка, руки покажи. О, какие красивые руки. Вот это да. Это бяки. Кто сказал, что работа видеоблогера очень легкая? Ну. Нашли мы грот-сказку. Судя по карте, здесь было несколько входов. Вот сейчас остался только один. Ну, карта давнишняя. Оно неудивительно. Опять же, творчество. Вот здесь вот постелено для того, чтобы можно было спать. Хотя я, если честно, там бы не остался спать. Выглядит не очень надежно. Здесь какие-то приправы кто-то оставил. В общем, в системе не погибнете. Добрались мы до контрольной точки, которую планировали. Называется это грот-сказка. Ну, это получается половина системы. Вот. Система мне, если честно, понравилась. По сравнению с теми же силикатами. Потолок относительно высокий, перемещаться комфортно. Воды практически нигде нету. По кислороду, как вы видите, свечи горят хорошо. А если знаете, то горение без кислорода нереально. То есть со свежим воздухом здесь проблем нету. Но без профессионалов, гидов, карты тем более, я бы не рекомендовал сюда спускаться. Вот тот самый лаз, который ведет наверх из системы. И с ней мы будем прощаться, вылазить на поверхность. Провели мы здесь немало времени, но в целом место мне понравилось. Я думаю, вам видео тоже понравится. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а мы будем вылазить.